Вот, это трещотка, серьезная трещотка, так что не говорите, что мы трещоткой крутим. Это довольно серьезная трещотка, поэтому не сломаем. Так пойду по ней. А что он крутит? А, все. Там, наверное, 22, что ли? Да не стоит, чтобы капало. У тебя все говорит, ты же. Новую мать. 19. Ну вот вид снизу. Видите, да? Это наш косяк. Его 3 раза снимали, насосы. То разрывало, то это. Надо будет тупо поджать. Вот. Ну так, по машине. Сколько она Что? уже работает? 2 месяца? 2 месяца она. День в день было. Ну, наверное, не в день, по месяцу. То есть 2 месяца работы как бы выдержала. Ну, мы же ее брали бэушную. Вот, то есть как бы относительно еще нормально. Так, сейчас боковые будем откручивать в бугерях. Не знаю, там будет видно. Давайте, может, подальше. Что-нибудь, может, подложи, что ли. Вот так вот. Давайте попробуем. Я не знаю, Миш, наверное, там головкой, скорее всего. Конечно, лучше. Так, вал, вы поняли, что мы не снимаем. Мы будем просто вкладыш, то есть вот сюда вот здесь замок этот, выступ такой под капая масло. Вот здесь замочек этот вот. Надо сюда вот пхнуть в эту сторону, в обратно. Он сюда выпадает. Ну, может, потом покажем. Ты взял головку? Да. Так а где тогда это? Ты вот идешь, лишь бы спускаться. А где? Этим вот ты не открутишь, ты поломаешь. Вороток же где-то лежал. А, вот. Такой вот вороток у нас. Ну, то есть осталось в гараже то, что не надо никому. Будем пытаться открутить. Но все равно туда вот головка надо обычно, Миша. Приди себе голову, эту, ключа. Воротка. Воротка.
Давай этим попробуем. Каким? Вот, когда вы берете водителя на работу, это самая первая проблема. Вы не найдете ключа толкового. Они везде ключи, у них по машинам, по кабинам. Вот мне даже иногда охота остановить вот водителя, когда вот утром он уезжает на работу, просто тупо все ключи повлаживать. Я уверен, что на него будет, у него в кабине, если он там не кидает это, у него будет там 4 лежат на 19. 7 на 17. Ну так вот образно. 2 на 14. Говорит, дай отпуск. Говорит, у меня нету чего сделать. Видите, да, масленки? Потом говорит, купи наконечников всего в сборе. Я говорю, так можно же его разобрать. Я, говорит, не знаю как, купи мне всего наконечников в сборе, я поменяю. Это так. Тема к размышлению. Перед тем. Либо же сам есть. Ну, с одной стороны. Еще вот в гараже лежат ключи, в своем гараже. Да, и в этом гараже где-то будет. Договорились, вот газовые ключи. Вот эти вот газовые ключи. Вот ложите вот туда. Вот где желтенькое вот это. Ни одного ключа нет. Их 4 штуки у нас. Нету ни одного ключа. Это вот тема такая, что... Короче, хлопцы скоро допрыгаются, будут на улице делать машины. Я что-то так вот прихожу к мнению, что... Только занимаешься тем, что лазишь в ключи. Шукаешь. Вверх, да. Так, отойдем, чтобы не капало за шиворот. Ну, трохи отойди, ну. Так, трапки нет. Ну тут, наверное, будет плохо отображать. Да, блин, нормально. Вот видите, да? Немножко вот есть. Выело как бы там, да. Есть здесь. То есть вал сам по себе. Так, как это я снял? Двоечкой. Двоечкой, значит, вот так. Так, этот бойлер уже давно снимаю. Ну и попробуем сейчас с вами выбить верхний. Вкладыш. Толстовато. Ну, тоненькую сейчас возьмем что-нибудь. Пока отключится там. Прям еще нам еще. Вот и все, вот и снято, можно сказать. Вот. Ну, этот будет относительно нормальный. Вот. Вот таким же макаром, только помазать маслом и таким же макаром туда-назад. Засахарить. Ну, уже потом покажем.
Вот, взяли мы вкладыши. Леонидович, его величество, подключился к нам. Вот. Смотрите, вот эту сторону ни в каком случае нельзя поливать маслом. Здесь чуть-чуть. Помазали. Чисто так, на первое время, пока он будет крутиться. Насос. Да, Пока насос подаст. Ну, вы сильно не заведете его, потому что Топливные трубки. Форсунки вытянуты. с первого захода положили и по валу туда затолкали. Не надо там давить его сильно. Не получилось, назад. Все, он. Вот, видите, да, Можно почти в замке. Взяли отверточку. Подправили. Уже сильно, наверное, засадил. Вот. Сказал, чтобы не давили. О, видите, да, в замок. Раз. Да, раз. Все. И отверточка. Сравняли. Все, обязательно протерли. И вот та же самая заподлицо и с этой стороны стало. И протирается. Протерли, взяли бугеля. У нас вторая смена в гараже, так что. Да, бугеля. Этого вкладыша выкинули, протерли здесь на сухую. Здесь масла абсолютно не надо. Даже отпечаток есть цифр. Замок попротирали так. И все, поставили обратно. Новый. Да, новое. Опять маслица капнули. Можете не капать, это ваше дело, но мы капаем. Можете плевать. Да. Что хотите, то можете. Замок к замку. Ну, у нас-то подписано. Вот. Мы лучше Ой. перестрахуемся и подпишем, чем потом Да, думать. чем потом думать. Потому что у нас бывают такие моменты, когда упало что-то, пропало. И накручиваете. Как бы так все. Все, что хотите делайте, главное не забывать вкладыши поставить. Да. Раз. Вот это вот может быть уже. Я не выскочил. Да, главное, чтобы не выскочил, потому что Чуть-чуть может правее левее стать. и потом повыедать. Ну и так все остальные. Пять штук. Ну еще надо сколько? 2. Ой, 3, да, поменять. Да, трудно. Уже смысла нету снимать все их. Как менять будем. Вот сняли бугеля. Еще одного протираем начистую. Масло капает. Главное, чтобы в объектив не попало.
берем потоньше отверточку, это даже толстая. Потому что оно как-то плохо выбивает. И вот вышло. Кстати, по поводу запчастей, на Маза дольше приходилось запчасти, чем на иномарку. Да, на Маза быстрее. На Ман. На Мана быстрее. Даже датчик заказывали температуры, да? Ну. Мы заказали вечером в 10 часов вечера, приехали с работы к 5, он уже у нас лежал в гараже. То ли так получилось, то ли Тоненько что-нибудь надо. так. Вот только сказали, уже не можно. Бляха, не можно вытянуть. Сейчас мы возьмем что-нибудь. Потом Вот только сказали, что потоньше надо. И... А на этого Маза приходят запчасти долго. А если приходят, то сначала не те. Приходят на обычную восьмерку, ну на EMZ 238 на обычную. Тут уже стоит 7511 двигатель. И вкладыши так же самое у нас коренные поприходили на 238 простую, но не на 7511. Со второго раза вроде бы попали, потому что 4 разновидности, 4 вида их есть. Мы взяли тонкую отверточку и пытаемся нажать. Сюда-сюда верзается. О. Все, просто сместился чуть-чуть и не можно было его. Наверное, на масле, потому что его давишь, он как бы вроде как ходит. Дело в том, что вал не снимается, он как бы на сальнике висит здесь. Вот, и там тоже, получается, на коробке, там, ну, на сальнике висит. На коренном на этом, да? Вот, Леонидович сразу нам по ходу дает. Новый вкладыш. Ну, мы протираем здесь. Все еще чистенько. Вот, видите, да, что вал никаких этих. То есть бывают такие полурозы. Не показывается. Да, не будем показывать. Да. То есть такие, типа как ямки есть. На некоторых валах. А здесь довольно-таки... Двигатель, по-моему, никто сюда не лазил, да? Никто не лазил у него. Это заводская машина. Чисто на заводе там. Запчасти с Ярославля возил на Минск. Вот. Ну и смотрите, с этой стороны, чтобы меньше масла попадало, потому что ложится на вал и туда потихоньку так заводите. Опять же смотрите, чтобы туда вот подать и как бы в замок там ямочка такая. Ну и чтобы по башке не выскочил этот. Все, Раз. И эту сторону подправь чуть-чуть. Все стоит. Все просто. Но перед тем, как вы ставите вал, ну, вернее, снимаете эти, надо поджимать. То есть я вот рукой зажал их. Вот эти вообще откручены. Но мы их не меняли еще. Да, не меняли. То есть вот этот второй. И третий поменяли, бугеля. И первый, можно сказать, поменяли уже. А четвертый, пятый не меняли еще. Мы стараемся так, чтобы Вот, рукожоп. песок не кидать. Хотел сказать, и не менять. Ну, сейчас бензином, в бензине помоем его, да. Опять же, вытираем, вкладыши уже выкинули отсюда. Ну, как бы, все то же самое. Вот, вытираем насухо. Замка протираем. Там, ну, замка это такая вы положил. Положили на подножку, чтобы меньше песка попадало. Да.
замок, Да. чик всунули. И, кстати, хотим рассказать. Так. Берем с чего это? С химии, да, с бытовой осталось у нас. Со стекла вот омывателей есть такие. Заливаем сюда бензин, ну и моем детали. Бензин залетает, можно сказать, в труднодоступные места, вымывает все это как бы, ну. То есть такой вот вам лайфхак, или как там говорят. Так, опять же, проверяем сами себя. Замок к замку. Сейчас на одного болта посадим и потом второго уже помоем. Да, чтобы. Ну и так же самое все происходит на всех остальных. Уже снимать не будем. Вот эти два бугеля, здесь отверстие стоит, тут крепится масляный насос. Хотя на последнем там тоже чего-то. Ну там может быть просто не было таких, так они поставили. На заводе же все равно какие ставить. А может для чего еще там, для дополнительного оборудования. Кстати, только обратили внимание, но я думал, что это кто-то из наших намечал бугеля эти. Но двойка, тройка, вот там в масле 4 написано, то есть помечены все бугеля. Я это видел, но я думал, что это наши понамечали. Потому что головы мы намечали сами. И даже наш один из водителей говорит: о, с завода даже головки понамечены. Блин. Я говорю: да не, мы сами намечали. Так что вот так вот. Да не перепутайте 100%. Но все равно проверять. Да. Это ж... На У4. Да. Ну вот для себя. Они могут все равно ошибиться. Так что вот так. Особенно когда вы там купили двигатель в мешке, все валяется. Да. И потом кто-то собрал и сказал: ай-яй-яй, двигатель хреново попался. Вкладыш остался там. Как так получилось? Не так получилось. Что там получилось? Так вот дошли до 5-го Да. заключительного. Не забывайте, что здесь стоят кольца вала разбега. Чтобы их не потерять, когда вы ставите. То же самое здесь. Четвертый поменяли уже. Ну и вот 5-й остался заключительный. Сейчас выбьем. Мы кольца эти бронзовые не будем менять? Их же, наверное, их нету, да, или есть? Не, они есть. Наверное, смысла нету. Да, нету смысла. Как бы ничего особенного нету по замене. Так же самое, какие. Только надо кольца посмотреть, чтобы не сдвинулись и все.